небо светло-светлое и красно украшенная земля русская. Многими красотами ты нас дивишь. Дивишь озерами глубокими, реками быстрыми, горами крутыми, холмами высокими, полями чудными, зверьми различными и птицами, городами великими, селами. Всего ты исполнена, земля русская. Эти возвышенные слова сказала нашей родине неизвестный поэт XIII века. Прошли столетия. Но по-прежнему божественно прекрасна нетронутая красота ее затаенных уголков, ее величественных лесов, ее нежных и пахучих трав. А напоенный этими запахами воздух звенит неповторимой музыкой, жужжанием пчел, шелестом листвы, стрекотанием крыльев стрекозки. Все эти живые существа, явления и предметы окружающего мира имели у наших предков свои названия и прозвища. И уклад жизни россиян был наполнен обрядами, магическими действиями и праздниками в честь этих одухотворенных, божественных образов природы. В середине июня, накануне Дня Солнцеворота, праздновали на Руси один из самых древних языческих праздников, посвященных богу лета – Купала. Чудной была эта пора времени. Дни теплые, длинные, ночи короткие. Все буйно цвело и благоухало в природе. Именно 24 июня бог солнца Ярила на своей колеснице выезжал из своих чертогов навстречу со своей женой, светоносной зарей зареницей. Положено было в ночь эту не спать, а обязательно посмотреть, как солнце играет на восходе. В народе говорили, если хотите увидеть божество во всей его красе, то приходите в эту купальскую ночь к реке. Этот праздник с приходом христианства на Русь получил немножко другое название. Соединилось древнее название Купала с названием праздника Иоанна Крестителя. И стал он называться Иван Купала. Праздник этот был поистине всенародным. От мала до велика принимали в нем участие. И обряды этого праздника были соединены и посвящены главным силам – воде и огню. Их боготворил народ. Вода очищала, давала целебные силы, огонь очищал от болезней, от скверны и давал новые силы для жизни. У нас в Томской области, по рассказам старожилов, женщины и молодые девушки черпали росу полотенцами и скатертями и умывали этой росой лицо и руки, чтобы стать краше. Одним из главных элементов купальской ночи были ритуальные костры. И имели эти костры свое магическое действие. Например, в прыжке, если прыжок высокий, значит, лен будет высокий, и хлеб хорошо уродится. И если молодая пара в прыжке руки не разомкнула, значит, быть им всегда вместе. Таким же магическим свойством соединять влюбленные сердца обладал и папоротник. Его искали в купальскую ночь, и если повезло кому-то, и увидели, как он на мгновение цветет этой глубокой ночью, то он дарил людям силу необыкновенную. Он привязывал навсегда друг к другу любящие сердца. Много чего загадывала молодежь в эту купальскую ночь. Много чего просила у своей судьбы, у своего будущего. И много прекрасных купальских песен звучало на этом празднике. И делали они этот праздник особенно поэтичным и возвышенным. Море океана, с острова Буяна, не стучит, не гремит, весенний день уйдет.
к нам пролетит. Зачем растешь, зачем растешь при дороге? Зачем растешь? А я расту, чтобы рвали, чтоб рвали. Девки идут, девки идут, медуницу рвут, девки идут. Старбабы идут, старбабы идут, медуницу берут, старбабы идут. На все святки, на все празднички. Ой, луга мои все зелёны. Я веночек сплетаю, завет заветаю. Кто венок перемёт, на того замуж пойду. Мор по ягоды. Ой, луга мои все зелёны. Сорвала я 12 трав, да в един букет. А сперва я взяла да головную траву, а к ней я принесла Иван Марьин цвет. Ой, луга мои все зелёны. Я сплету за плетово косичку траву. Коль косичка расплетется, муж мне нынче же найдется, а останется косой еще год мне быть одной. Ой, луга мои все зелёны. Ну что, девчата, веночки мы завивали, да в воду их побросали. А теперь давайте купалинку-то понаряжаем, да ее и повеличаем. Купалинка, купалинка, темная ночка. Подруженьки, росу собирать, пока она не хожена, да не топтана. Ой, пилипёлочек. Ну что, девчата, кто хочет быть молодой да красивой? Я росою умоюсь, чтобы белой да румяной, да самой красивой стать. Она только полетела. Я тоже умоюсь росой, чтобы быть молодой да румяной. Дали что? Ой, что накрое, вот накрутеньки. А я тоже хочу быть молодой и красивой. Ряжочек. Ой, ряжочек.
якра. А я краснодеоне, вот и девушка. А на толике вокруг жёче. Заряду я кривой танок Василёчек, Василёчек. Первым разом я садила. Другим разом поливала. Третьим разом цвет сорвала. Сорву цветок, сорвю венок. Ой, девки, гляньте, а звезды-то на небе засияли. Пора и костер зажигать. Ой, правда, ты гори, костер гори. Ты пылай, костер, пылай, всех нечистых прогони. Злые чары отведи. А ну давай, кто смелый? Ой, выше, выше прыгай. Давай. Крепче держитесь друг за друга. Ой, ты глянь, чё, как бабка, да вроде бы девки-то горит она. Ну что-то мы совсем заигрались, ночь то темная, пора и нечисть гнать. О, паленка, будем глядеть, не айде, ведьма в наше жито, не айде, там Бог ходит, наше жито родит, там Бог ходит. Три ведьмы, на Петра да на Ивана. Первая ведьма закон разрушает. Ух ты. Вторая ведьма коров заклинает. О-о-о. Третья ведьма залом ломает. У-у-у. Первую ведьму по уши в землю. Правильно. Вторую ведьму по плечи в землю. Правильно. Третью ведьму по пояс в землю. Там не место. Выкатитесь, ведьмы, за мхи, за болото, за гнилые колодца, где люди не бают, собаки не лают, куры не поют, вам там и место. Ох, Ивановы дочки, на улицу выходили, ох, и люли полюли, на улицу выходили, на улицу выходили, музыкантов нанимали, ох, и люли полюли, музыкантов нанимали, свекрову веселяли, ох, и люли полюли, свекрову в школе селяли. Лихая, ты сама была такая, ох, и люли полюли, ты сама была такая, с ребятами гуляла, ох, и люли полюли, с
гуляла, вот с такими, с молодыми, с ребятами холостыми. С ребятами холостыми, вот по этим по лесочкам. Вот по этим по лесочкам я рухмелюшку щипала. Я рухмелюшку щипала, я на пивушка варила. Я на пивушка варила, гаванюши подносила. Ох, Ивановы дочки на улицу выходили. Ох, и лёли-полёли на улицу выходили. Ох, и лёли-полёли на улицу выходили. В огороде верба ясна, в огороде верба. Настоящая, рябиновая. Да не забудьте круг очертить, когда папоротник найдете. Стойте тверже на ногах, страха не показывайте, на голоса не отвечайте. А коль не испугаетесь, с Марьей всегда вместе будете. Этот цветок счастье, здоровье, силу дает. Да, дает-то он дает, да немногие видели цветок тот. Не всем он достается. Ну все, пойдем уже мы. Идите, ищите свое счастье. Ну, а ты чего? Так и будешь стоять один-одинешенек. А чего мне? Я и так свое счастье найду. А, и то правда. Уже петухи пропели, пора на грыть, солнышко встречать. Идут си шнурочком, идут си шнурочком. Рочка, тебе поцелуют, тебе поцелуют. Твои алые щечки, твои алые щечки. Кого ты полюбишь, кого ты полюбишь?